Всем привет, с вами Наи, и мы сегодня будем снимать Митей. Это долгожданная третья часть, и сегодня мы будем Как же мне проходить надоели эти Адель. постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои Свои проблемы проблемы сами, сами. но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Так. Рано утром я собрала вещи, села. Дайнует. Интересно, кто мы? А кто мы? Яйна. Тише, тише, не бойся. Черт. Прячемся в Что за угол. шум? Тебе нужно срочно Так маньяк нас не заметит. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Так, тут нету. Вроде Вроде все на никому. месте. Обогревателем. А вот тут есть ключ. Ищем тряпочку. Вот она, тряпочка. Так, теперь ищем вантус. Вантусу Адель нет. Здорово, Адель. Ты знаешь пароль от терминала? Нет. Нет, и скорее его знает только этот псих. Конечно, нет. Так, берем вантус. Так. Закрываем. На отмычку не обязательно. О. Я знаю, что можно взять. Осколок зеркала. Он пригодится. Чтобы убрать подушку. Чтобы получить... Ну, короче, вы сами увидите. Так, включаем свет. И включаем. Что там случилось? Не скажу. Хи. Так, сейчас он будет этот ящик открывать. Вот этот. Вот этот. И там будет ключик от его комнаты. И надо его будет взять побыстрее. Я и как успел. Так. Просто берем, не закрываем. Потом они заметят и наугает Адель. Ну, можно, конечно. Только не советую. Кажется, у меня есть план. Она может... Потом расскажу. И всё. Для начала мне нужно найти респиратор. Ну, ищи. Великая проблема. Кстати, тут можно и... Как? Полой не подбивать. Все. Хотя можно включить. Включаем. Открываем. Сразу закрываем эту дверку. И ничего не закрываем. Оставить на место. Интересно. Прости, Адель. Ничего, она первый раз не стала. Скоро станет. Зачем ты это сделал? Я думал, что это от тебя отходит. Сейчас будет кипеть. Вот-вот-вот. Иногда мне говорит, что там случилось.
кто это там шумит и так далее. Короче, сами увидите. Так, Погоди-ка. что-то здесь не так. Так. Ну, Кто поднял крышку унитаза? ой, прости, Адель. Эти ласы Адель будет... Видите, что будет? И краба, как обычно. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Тебе она ничего не говорит. Наверное, знаешь, подумала, что проснется на маршрутке. Чтобы узнать пароль, вот сюда смотрим. Тире, точка, тире, точка, точка, тире, точка. Выявляем. Так, сейчас будем открывать сейф. Вот тут он. В тайнике. Так, я не так. Тире, точка, тире, сказал. Точка, точка, тире, точка, точка. Открыть. Так, ну это закрываем сразу. А то маньяк заметит и опять один. Что вы видели? А ей будет не до шуток. Ей же неприятно будет. Хоть она и выпадет. Интересно, а что у нее там хавать? Ничего. Вот бедная. Жрать не дают. Там будет наклеечка. Мы, кстати, уже почти проходим игру. Осталось несколько минут и все. Так, швабра. Швабра. Открыла. Что там случилось? Ничего. Просто Адель шумит тут. Я почти... Я как успел? Думаю, он ничего не заметит. Почему именно... Так, погоди-ка. Что-то здесь Что? не так. Он выбивает? Ну, Он вроде что, всё на выбивает? месте. Чё? Чё за... Чё? Нифига. А что будет, если так оставить? И как это теперь понимать? И как это теперь понимать? Смотрите. Тут открыто вот эта фигня. Штучка. И она закрывается. Теперь фига. И теперь открыто. И свет включен. Вот это маньяк смешной. Что делать дальше? А, точно. Так. Спокойной ночи. Сказал один маньяк. Спокойной ночи. Как поспала? Давай еще раз отлавай. Чтобы сдохла. Как тебе идея? Так, 24 вольт. Как во второй главе. Так, открыто. Ну, короче, все на ваш Пашку. Прям все можно делать.
Что там случилось? Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Так, ждем. Хороший Уже план. 10 минут, блин. Неужели будет 12 минут? Длится это видео. О, видео. Так, Так, погоди-ка. тихо. Что-то здесь не Здесь что-то так. было? Кто открыл открыл дверь? Закрывай давай. Ага, думала, не замечу из пилата. Сейчас будет реклама, я уверен. Ну да. Самые эпичные моменты — реклама. Думала, я не замечу респиратор на лице. Сейчас будем проходить что? главу. Пришло И время возьмем одну покончить с тыкву. этим. Похождение. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Ах ты подлец! Пиши. Отслаиваем, пока он не открылся. Он отспается. Забываем. Спаиваем. Ах ты тварь! Вот тыковка. Оба осваиваем. Ну все. А что 12 минут, если 11 минут походил? Что-то слишком видео короткое. Из-за этого будем еще брать тыквы. Будем брать тыквы, короче. Собирать тыквы. Работа немного Ну чё? затянулась. Ничего. Мне пришлось возвращаться домой. Ну, На улице пойдем было метель, Алан решил и Адей. как бы поскорее вернуться. С тыквами. И кота вспомнил. И чё? Ничего Не страшного. хотелось в такую погоду находиться на улице. Я прохожу эти главы за 7-6 минут. Выбираться вроде. отсюда. И 5 даже. Вот первая тыковка. Дом. Вкусно. Тут коробки нет. О, засов. Засов не используем. Так, 3-0-2-9. 3-0-2-9. Можно сказать, что это маленький спидран такой. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ладно, потом, короче, это... Как? Видео. Да давай, быстрей! Мне от тебя сбегать, блин. Еще. Что-то здесь не так. Давай, походи нафиг. Иди нафиг уже. Видимо, показалось. Сколько? Будет прикол, если там будет эта маска. Ну, покажу, короче, в этом месте. Если там будет, конечно. Так. 3-0-2-9. 3-0-2-9. Войти. Где открыть? Так. Вот бы тут было. Нет. Во. Повезло, повезло. Значит, там просто ваза, наверное. Так. Открываем. Так, там, наверное, как. И нафига мне? Так. Я понял. Там отвертка. Тут отвертка. А может тут отвертка? О, еще такой. И какой? О, тут платочок. Может там ничего и нету. Я просто нашел мою.
Ладно, посмотрим. Твою же мать! Что это за шум? О, нету даже Макса. Макса нету. Типа поисковка был звук. Маньяк, ты все равно ничего не заметишь. Спасибо за подарок. Что там, отвертка? Думаю, отвертка. А в крышке унитаза болтаец. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. А в раковине, а в кислоте рычаг. Давай, иди нафиг. Показалось. Все, иди. Иди, давай. Все. Ну да, отвертка. Так, сейчас будем сразу вызывать лифт. Черт! Кто это там шумит? Так, сейчас Хоп-хоп. Да, блин. Хоп-хоп. Так. Хоп. Хоп. Давай, быстрее. Может, он будет говорить. Не говорит. Ага. Тут пока мне это не будет. Вот тут вот. Где ты, черт возьми? Следующая тыква, кстати, тут. И пес. Ну, давай, третья голова это. Нету там маски койка. Не показывала, как получать эту маску койка, если что. Вот тут последняя тыковка. И хоба. А ему пофигу. Ладно, свалим. Через канализацию. Ладно, впервые будет недолгое видео. О, что такое? Ну ладно, всем пока. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.